Итак, четвертый раунд. Кто же отпустит притулу? Вот Евгения я бы с удовольствием отпустила, но он не уходит, я понимаете? Не с удовольствием бы сказала, Евгений, прощайте, я но должен, он Я должен все контролировать. Конечно. Я не Мало доверять. того, в этом раунде он вообще здесь не находится. А сейчас ни на шаг. Понимаешь, вот ты появился, и Евгений заревновал. Меня это помню соглашу, потому что есть возможность, э, трошечки ответственность перекласти на его нужный плешку. А, не нет, выйдет, Сереженька, я не выйдет. Вот. Сергей, аппарат. аппарат. Аппарат телефонный. Как вы, наверное, вашим профессиональным взглядом успели уловить, что есть аппараты телефонные и перед каждым из наших участников. Правда же вы увидели. То есть мы можем смело открывать колл-центр. Мы можем открывать колл-центр, только двое из них не очень порадуются, когда у них зазвонит этот телефон. Ну, это называется «выпробовальный термин». Они пора... не порадуются только в том случае, если телефон зазвонит у них первым и, соответственно, последним. А у меня, Сереженька, в руках номера телефонов вот этих же. Видишь? Угу. Замечательный чудо-вэйр. Номера все разные, посмотри. Видишь? Даже то, что ты их выучишь наизусть, и даже если я покажу их участникам, им это никому ни о чем не скажет. Никто не знает, какому номеру соответствует телефон. Nobody knows, как говорят у вас в Британии. Так говорят нас в сбарочке. Поэтому абсолютно наугад no притула будет вытягивать один из этих номеров и сразу же набирать. Не знаю, стоит ли вам с ним болтать, но телефон у кого-то зазвонит. А? Вздрогнул Сергей. А века-то задергалась у кого-то? У а него. Это... Ответственная эта история. Просто брать и вершить судьбу человечка в программе. Я, перш чем наберу первый номер, хотел бы вам сказать, что... Я люблю вас. <свят> это из другого шоу. Это там, что у нас в я... 7 утра. На самом деле, я никому из вас не желаю зла. И это все на все в Ой. И я не хочу, чтобы Коли це шоу закінчилось, ваші рідні кляли мене, бо я ні в чому не винувати. Маша обезпечила себе так від цієї поганої місії. Так і буде, Сереженька. Взагалі Прикольне шоу. Його з 11 людей, які приходять грати в кінцевому результаті дома дивиться тільки один. Ну, Чей? Віка. Блин, поговори хотя бы. Ты же так любишь Блин. красивых девушек. Алло. <свят> а, я хотел тебе сказать, что... Ты дурак. Не звони мне больше никогда. <свят> <свят> Обожаю таких игроков, они не расстраиваются. <свят> Это всего лишь игра. Вика, ты крутая, молодец. Всем привет. А -а -а всем пример, кто ага. кто выбывает из шоу. Вика, мы прощаемся с вами. Вы держались молодцом. Вот он номер телефонной Вики. Я единственное, что хочу сейчас дотелефоноваться до этой красивой блондинки, потому что если я вышибу в этом конкурсе двух девчат, это будет кошмар. Ну давай, выбирай. Что ты их проверяешь? Ой. А что, реально тебе наморачиваемся, в дрезняце? Не знаю, что я вот один той самый постоянно выбираю. Не, ну что ты такое говоришь? Последняя ну циферка отличается Ребятушечки! В кайф. Поехали! Тремненько. А? Сейчас будет удачный а звонок, зараз. он второй. Птица счастья завтрашнего дня, выбери меня, выбери ну? меня и... Чей? Блин. Рост. Сережа, я радуйся. Поведу, рад. Ты знаешь, знаешь, что такое откат? Ну вот не забывай про це. Радость усилилась на лице Руста. Еще один номер ушел. Третий звонок тоже можно не переживать. Хотя вы переживаете, потому что у кого-то из вас он будет еще и пятым в какой-то момент. Ой. One, two. One, two, one, two, one, two, one. two. Check the sound, baby. Check the sound, baby. Внимание, третий звонок. Да, я вхожу в кураж. Да. А мне, еще вы тем больше подобается. Уявляй, сейчас зараз наберу номер, и ця людина будет мне вдячна. Посмотрим, насколько. Вот! Пришло время вашей благодарности, Ох, Руслан! Принесло тебя. Ну, тобто в тебе уже пропало бажание поломать ломатам не кистки. Сережа! Ты очень не хотел, чтобы Лера выбывала из нашей игры. Но Лера сейчас осталась вместе с Виталиком в зоне риска. Сейчас либо очаровательная улыбка Виталика покинет его лицо, если его телефон не зазвонит. А представляешь, что его телефон не звонит, а у него посмешка тики разрастается. Виталик, это же неправда, вы же хотите попасть в финал. Ну, честно говоря, можно уступить этому месту и девушке. Ой, вот какие мы сейчас правильные. Давай закинчим а а прямо сейчас, уступить. М -м а сегодня у нас максимум 65 тысяч гривен будет. Я заглядывала в один из тубусов. По-прежнему уступаем Лерочке? Стесняюсь спросить вас, Виталик. Ну, можно. можно? Не роби дурник, да. 65 штук нахуй. Ну вот они всегда такие, понимаешь? Они всегда вот такие джентльменистые. А посмотрим сейчас. Удача настолько джентльменистая. О боже, безлимитка. Итак, сейчас будет звонок на четвертый телефон. Этот звонок окажется для кого-то счастливым. Слепу. А для кого-то фатальным. Выбирай. Фаталити.

Не получилось быть джентльменом, но ты очень хотел. Сергей Притула, вышиб. Двоих дам из проекта. Вышиб, девушек. Набери, пожалуйста, чтобы Лерочка убедилась, что это был ее номер. Набери. Сейчас она тебя такими словами называет. Ой, Сережа. Он сейчас тебя будет защищать и в мужчина. Сейчас как шибу, Ваш телефон. Скажи промашь, ему все, что ласка, ты хочешь. Я Скажи ему, куда ему идти uh -huh. сейчас. Давай. Давай, до свидания. Да. Можете врезать ему прямо за кулисами. Девушек, наш любвеобильный притула. Двоих красавец. Вот так вот вырубил. Вот так Всегда мужчина может позвонить и одним звонком расстроить и отправить в нокаут. Я так надеялась на тебя. Вас ждет мужской финал, парни. Все вы Настоящий мужики одинаковые. Настоящий мужской финал вас его вывел Притула. Через несколько секунд увидимся.